Вчера страны Евросоюза утвердили создание коллективного оборонного фонда на 150 миллиардов евро. Это серьезный сдвиг в политике Европы, которая последние годы предпочитала тратить деньги на социальные нужды, строить дороги и заниматься межнациональными культурными проектами. На протяжении десятилетий Евросоюз исходил из того, что новая крупная война на континенте просто невозможна. Кому в здравом уме придет в голову ссориться с соседями, с которыми ты торгуешь и к которым регулярно ездишь отдыхать? Ну и, казалось бы, если танки все-таки пойдут на одну из европейских столиц, тогда на помощь, как 80 лет назад, придут Соединенные Штаты. Но теперь эти аксиомы поставлены под сомнение. Привычный мировой порядок переживает тектонические изменения. На европейском континенте идет вполне себе полномасштабная война, которую Россия не планирует заканчивать, а заокеанские партнеры в лице администрации Дональда Трампа уже не так сильно хотят лезть в европейские разборки. При этом перетекание войны в Европу, уж точно в страны Балтии, выглядит вполне вероятным и даже логичным с точки зрения текущих действий Путина событием. А значит, Европе надо быть готовыми с этим столкнуться. О том, как к вопросу планирует подходить Европа, мы сегодня и поговорим, сделаем такой обзор того, что там происходит. Инициатива нового оборонного фонда Европы была озвучена еще в начале года в так называемой «Белой книге». Это документ, в котором страны ЕС осмысляют происходящее вокруг и разрабатывают план, как жить дальше. Название у новой «Белой книги» многообещающее – «Готовность 2030». Основная мысль – Европе пора выйти из-под крыла США и стать самостоятельной. В первую очередь в военной сфере. Главная цель – перевооружение Европы с учетом новейшего военного опыта. Создание прочной базы для оборонной промышленности, чтобы в случае новых движух на континенте, уже в пределах Евросоюза, быть к ним готовым. А для этого, конечно, нужны немалые инвестиции. И тут вот и вступает в игру новый оборонный фонд на 150 миллиардов евро. Схема работы у него простая. Страны-члены Европейского Союза будут брать в кредит деньги у Брюсселя и тратить их на покупку оружия. Причем покупать его нужно будет преимущественно у компаний, базирующихся в Евросоюзе, чтобы деньги оставались внутри. Заодно и оборонно-промышленный сектор региона подтянется. А если кому-то понадобится что-то неевропейское, нужно замотивировать субподрядчиков, чтобы те перевезли производство в Европу. Тут стоит отметить, что помимо государств-членов ЕС, некоторые послабления есть и для соседствующих стран. Например, кредиты фонда могут быть потрачены на продукцию из Украины, Исландии, Лихтенштейна, Норвегии и Швейцарии. В Евросоюзе, по мнению многих экспертов, сейчас есть множество проблем с обороноспособностью. У ЕС, как Союза, например, нет и не было общего военного бюджета. Да, страны по отдельности во что-то вкладывались, финансировали собственные армии. Кто-то даже развивал свой ВПК. Например, Франция. Она реанимировала оборонный завод Le Forge de Tarbes, оказавшийся в 2021 году на грани закрытия. Сейчас производство запущено на полную мощность. А в Венгрии Rheinmetall анонсировал строительство завода, который к 2027 году будет выпускать больше 1 миллиона снарядов в год. Но общего оборонного проекта у Евросоюза так и не сложилось, потому что для защиты региона вроде как существует НАТО. И вот теперь, на 4-м году большой войны на континенте, до европейских стран начало доходить. Что-то здесь не так. Новый оборонный фонд как раз должен без долгих процедур заместить общий бюджет ЕС. Ведь взять в долг от лица всех государств легче, чем вытрясти из каждого его долю военных расходов по отдельности. Фонд как раз и возьмет в долг на финансовых рынках, а потом раздаст в виде льготных кредитов странам Евросоюза и еще нескольким соседям. Украине, Молдове, может быть, Сербии и другим. А уж эти страны потратят деньги на совместные закупки оружия, на усиление логистики и развитие инфраструктуры в случае войны. А еще на то, чтобы снизить зависимость от США и внешних поставщиков. Цели звучат логично и оправданно. Вот только реализации мешают противоречия между странами ЕС. Например, судя по всему, предполагается, что в проекте примет участие Турция. Казалось бы, в принципе, почему бы и нет? Турция — это старый партнер по НАТО, ассоциированный член ЕС, и вообще эта страна стояла у истоков Совета Европы. Но у Турции территориальный спор с Грецией и Кипром. В мирное время конфликт тут почти уже не тлел даже. Казалось, что рано или поздно взаимные претензии сойдут на нет. Теперь же Кипр и Греция считают, что как-то недальновидно помогать Турции развивать ее оборонку. Причем противоречия возникают не только между странами, у которых есть какие-то претензии к друг другу,
Ну и иногда просто дело в разнице потребностей. Рассмотрим примеры после небольшой рекламы. Duolingo сократил число подписчиков и объявил курс на автоматизацию AI First. CEO компании назвал использование нейросетей для создания контента одним из лучших решений компании за последнее время, даже если это иногда немного снижает качество. Но на самом деле это означает, что вы можете учить нужный вам язык с помощью того же ChatGPT, как и делать проекты, учебные или рабочие. Нейросеть – отличный ассистент. Если вы в России и интересуетесь нейросетями, попробуйте сервис ChatAI. Внутри ChatGPT-4, Midjourney и больше 20 разных ИИ-инструментов. Сервис может писать тексты, переводить и анализировать документы, готовиться к выступлениям или даже разбирать сложные юридические темы. В сервисе также можно создавать и редактировать фото, а потом анимировать его с помощью видеонейросети. Все это с удобным интерфейсом и высокой точностью при обработке запросов. И никаких VPN не понадобится. Все работает в браузере и в приложении. Минимальная подписка на сервис стоит как чашка кофе, а попробовать его можно совершенно бесплатно. А по промокоду CATS скидка 30% на любой план. Продолжаем. Мы говорили о том, что реализации целей по совместной обороне мешают противоречия между странами ЕС. Причем противоречия возникают не только между странами, у которых есть какие-то претензии друг к другу, а иногда просто дело в разнице потребностей. Кто-то хочет оружие для безопасности, кто-то инвестиции для роста экономики, а кто-то, чтобы от них просто отстали с этой войной и обороной. Чем дальше от России, тем, понятное дело, позиции ближе к тому, чтобы отстали. Например, страны Балтии или Финляндия. Россия у них прямо рядом. Даже во времена полного благоденствия эти страны не расслаблялись. Латвия, Литва, Эстония и Польша целенаправленно шли в НАТО, чтобы получить хоть какие-то защиту и гарантии. И, вступив, не халтурили, стремились выполнять план расходов на оборону. В Альянсе есть правило тратить на оборону 2%. После аннексии Крыма 3 Балтийские республики этим правилом не пренебрегали. А с начала войны эти расходы еще увеличились. От системы общей европейской безопасности эти страны хотят примерно одного – закупить лучшее, самое эффективное оружие и побольше. Американские Патриоты, например, или истребители F-35. Совсем другое дело Франция. Война войной, но и об инвестициях с экономикой забывать не надо. И вот Макрон предлагает не отдавать деньги на сторону, а переходить на европейские аналоги. Заменять Патриоты на французские системы ПВО САМП-Т, а F-35 на истребители Рафаль. А ведь еще есть страны вроде Нидерландов и Италии, которые не хотят роста коллективного долга на оборону, а для некоторых вообще эта риторика слишком агрессивная. И нет, преграды на пути к совместной системе безопасности в Евросоюзе одной только дипломатией с бюрократией не ограничиваются. Европейский Союз отстает от США и Китая и с точки зрения технологий, в том числе космических. При этом в наше время космос не дорогая игрушка, а важная часть структуры безопасности. Космос — это спутники, а значит разведка, связь и навигация. Эта сфера развивается поразительно быстро. 15 лет назад на орбите нашей планеты было около 1000 активных спутников, сейчас уже 9000. К 30 году прогнозируют 60 тысяч. А у кого сейчас есть спутники, у того есть власть. Системы Starlink, принадлежащие Маску, сначала дали Украине преимущество в войне, а потом сделали ее уязвимой к давлению со стороны США. И Европа уязвима не меньше. Проблема касается не только космоса. Европа истощила собственные запасы боеприпасов, поставляя их в Украину. Восполнить все быстро невозможно. Военная промышленность в ЕС раздроблена. Долго предполагалось, что все необходимое можно закупить в Соединенных Штатах. Даже компоненты для того, что в Европе все же производилось, тоже закупались в Штатах. С другой стороны, в той же Европе оставались островки протекционизма, где поощряли производство собственной домашней военной продукции. Но защищенные от конкуренции эти производства выпускали оружие худшего качества. И еще один важный недостаток европейского оружия – проблемы со стандартизацией. Тут достаточно одного примера. В Европе выпускается 12 видов танков, а в США всего один. Один, чтобы не распылять ресурсы. Но произвели этих танков примерно втрое больше, чем самого популярного европейского «Леопарда». Чтобы исправить все эти проблемы, нужны технологии и масштабные инвестиции. Потому что космическая отрасль, стандартизация, собственное производство военной техники и боеприпасов – оказалось, что все это стратегические факторы, как они есть. Без них безопасной Европы не получится.
Мы сейчас разобрались, что создать новую, независимую от США систему безопасности Европе будет сложно. Но это, во-первых, отвечает запросам европейских избирателей. Социологические опросы подтверждают, что большая часть европейцев считает, что именно Европа должна нести основную ответственность за свою оборону. Какими бы хорошими союзниками ни были США, Европа для США не приоритет. А во-вторых, это ответ на риски сложившейся ситуации. Прямо у европейских границ уже третий год идет большая война, и Путину в любой момент может надоесть стачивать армию среди деревень и небольших городов Украины. И тогда он может попробовать дойти до Вильнюса или Риги. Европе уже просто необходимо быть готовой к такому развитию событий. В любом случае, кажется, все уже признают, что ситуация ненормальна, когда за безопасность целого континента отвечает страна с другого континента в качестве жеста доброй воли. Когда-то это положение дел сложилось ввиду особых обстоятельств. Структура НАТО сформировалась в период, когда Европа выходила из череды мировых войн. У всех были друг к другу серьезные претензии и даже враждебность. Кто-то должен был снизить взаимную напряженность, и сделать это из-за океана оказалось проще, чем из соседней Европы. Кроме того, у Альянса был могущественный враг – Советский Союз, который подмял под себя почти всю Восточную Европу и часть Германии. Фактически тогда Германия, оказавшись на пути расширения влияния СССР, защищала собой остальные европейские страны. Но, конечно, ситуация была и близко не такой, как сейчас сложилась с Украиной, которая в какой-то степени тоже защищает остальной континент. Украине европейские страны стараются помогать, в том числе потому, что это в их интересах. Но в 50-е и 60-е мало кто мог представить Германию страной-защитником и допустить оказание ей военной помощи против Советского Союза. Может, ей еще и армию сильную дать? И новейшего оружия? Не получалось тогда так. И США пришлось и дальше держать войска в Европе и этим гарантировать европейскую безопасность. Еще и своим ядерным оружием. Долгое время такая ситуация воспринималась европейцами как временная и ненормальная. А вот американцы привыкли. В 1998 году премьер-министр Великобритании Тони Блэр и президент Франции Жак Ширак подняли вопрос о том, что Европе следует заиметь собственную систему безопасности, а госсекретарь Мадлен Олбрайт яро возражала. В 2017 году европейские инициативы в духе «А не перестать ли нам покупать оружие у Америки в таких объемах» разозлили прежнюю администрацию Трампа. Но теперь все иначе. Война заставила Европу признать опасность зависимого положения, и США перестали навязывать свое покровительство. Европа вынуждена догонять и компенсировать десятилетия невнимания к собственной безопасности, и с этой точки зрения никакие усилия не кажутся чрезмерными. Но успеет ли Европа это сделать до тех пор, пока проблема не придет? До завтра.